Двери закрываются. Следующая станция – Дубровка. Наземный переход на станцию Дубровка Московского центрального кольца. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Крестьянская застава. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
переход на станцию Пролетарская. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Римская. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Наземный переход на станцию Москва-Товарная, второй диаметр. О подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Чкаловская. Будьте осторожны, выходя из вагона.
подъезжают к Курскому вокзалу и второму театру. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Дубровка.
закрываются. Следующая станция – Кожуховская. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
Станция Авиамоторная. Наземный переход на Некрасовскую линию. Выход к железнодорожной платформе Авиамоторная. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — площадь Ильича. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Октябрьская.
станция Октябрьская. Переход на кольцевую линию. О подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Третьяковская. Из вагона. Станция Третьяковская. Переход на станцию Новокузнецкая и Калининскую линию. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Марксистская. Будьте осторожны, выходя из вагона.
Станция Марксистская. Переход на кольцевую и Таганско-Краснопресненскую линии. О подозрительных предметах сообщайте машинисту. Для вашей безопасности держите заборочник. Станция Площадь Ильича. Переход на станцию Римская. Выход к железнодорожной платформе Серп и Молот. Наземный переход на станцию Москва-Товарная. Второй диаметр. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Авиамоторная.
Авиамоторная. Наземный переход на Некрасовскую линию. Выход к железнодорожной платформе Авиамоторная. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – шоссе энтузиастов. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Ну да, там было это фото прокатилось, по-моему. Станция «Шоссе энтузиастов». Переход на станцию «Шоссе энтузиастов» Московского центрального кольца.